Здравствуйте, я врач-педиатр Марина Манаповна Асельбекова, медицинский центр Медлаб Экспресс. И сегодня я хочу вам рассказать про коклюш, детское инфекционное заболевание, потому что сейчас очень он актуален. Какие симптомы при коклюше? При коклюше наблюдается судорожный кашель, который проявляется у детей раннего и старшего возраста. Кашель этот может носить такой приступообразный, очень длительный период, сопровождающий остановками дыхания и асфиксией. Коклюш – это инфекционное заболевание, передающееся воздушно-капельным путем. Возбудителем коклюша является бордотелла пертусия. Это бактерия, поэтому эта инфекция будет лечиться антибиотиками. Основная опасность заболевания заключается в том, что у детей раннего возраста может вызвать судороги, асфиксию и остановку дыхания. Лечится коклюш антибиотиками, жаропонижающими, противокашлевыми средствами, увлажнением воздуха и витаминотерапией. Коклюш опасен, особенно у детей раннего возраста, тем, что он может давать остановку дыхания.